Збройні Сили України розмутали міф про безстрашних кадирівців і, напевно, і росіяни, тому що в них починається там срач із цими військовими блогерами, військовими кореспондентами. Муса Ламаєв, делегат ічкірійській зборі, ветеран війни з Росією. Муса до нас, у нас же є на зв'язку. Муса, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Добрий вечір. Так. Не могли не запросити, тому що дуже цікава історія, і ну, сам Бог велів просто поговорити про е, безстрашні Ахмат е, війська і кадирівці, які, е, які чогось втекли, так а і сьогодні, тобто, починаючи із 6 серпня, вони потрапляють так само в полон. І сьогодні Путін сказав, що буде міняти. Так, готовий говорити і вже ведуться перемовини про обмін, тому що строковики, колишні зеки, ті, хто мобілізовані чмобіки, з ДНР, ЛНР, не цікаві, а от цікаві і цінні кадирівці. І тут якась така, знаєте, ситуація виходить: воєнкори кажуть, їх там не було, вони втекли, вони знімають своє. Ми від початку вторгнення називаємо їх тік-ток війська Вони десь стріляли там по кущах, по посадках, їх там не було. Так, потім там один із строковиків сказав: так дійсно їх не було, і його заставили записати, записати звернення, і це чесно кажучи, російську аудиторію обурло. Так от хто такі Ахмат Сіла? Сіла. І хто такі кадирівці? Якщо відповідати прямо і просто на этот вопрос, то це націонал-прідателі в початку нульових. 2000-х, когда началась Вторая русская чеченская война, среди нашего народа появились люди, которые смогли Российская Федерация смогла купить и таким образом пополнить ряды предателей, местной милиции, людей, которые помогали российской армии и из этого получился, вот это, из этой солянки получился, получились кадыровцы, так называемые. То есть кадыровцы, люди, которые перешли на сторону врага в, 2000, 2000, в начале 2000 года, помогли Российской Федерации закрепиться на территории Чеченской Республики Ичкерия. То есть они помогли оккупировать Чечню, подвергнуть чеченское население на протяжении где-то 7 лет, тотальному террору, это зачистки, адные зачистки, глобальные зачистки. Далее э, смогли э, привить и э, показать, как это на деле, коллективная ответственность, когда один чеченец э, отвечает, то есть действие одного чеченца э, отвечает весь его род за его действия. В данном случае это Проти системи, проти Росії, против, против, против Кадировського режиму. Якщо ти виступаєш, то за твої действия відвічають э, всі твої родственники. Колективна mm -hmm. відповідальність оказала екілесово кітою чеченського народу. Mm -hmm. Ви знаєте, я не знаю. Ви, ви стежите напевно за перебігом подій на Курщині. Коли наші військові зайшли в одне село, люди там, старші бабусі, вони розмовляють українською мовою. Тобто, це історична наша. Земля, так, і дуже багато таких є. І в принципі багато з'являється вже відео від наших військових, що їм місцевим будь-що, будь-хто, тільки би мир, тільки би не падало. ну, Хтось там проклинає місцеву владу, хтось кричить, Путін помоги!», але вони говорять українською мовою. І так само от нашим глядачам важливо розуміти, що чеченці, мешканці Чечні. Це не Кадирів і це не Кадирівщина. Ну це, це варто, варто на цьому акцентувати, і ви про це постійно говорите в своїх блогах. Правильно? Вірно ж? Да, да, да. Кадиров, кадировці, євлення кадировці, це не є основною честю чеченського народу. Задолго до того, як почалася крупномасштабная війна в Україні, задовго до того, як в 2014 році почалася війна в Україні. Задолго до Грузии эти люди помогали Российской Федерации исправно убивать и преследовать таких чеченцев, как я. И проливая чеченскую кровь, многие из этих кадыровцев дослужились до генеральского звания. Не закончили академию, не по служебной лестнице шли как-то обучаясь этому, а проливая и продавая чеченскую кровь. И и для нас, для чеченцев э, крайне смешно, когда украинская сторона, военные, например, политики совершенно серьезно относятся к такому человеку, как Аптела Удинову. потому что для нас, для нас, для чеченцев э, этот персонаж на истор, на, на настолько позорный персонаж, что нам смешно бывает, когда кто-то к нему серьезно относится. Даже в кругу Кадыровских, в Кадыровском кругу э, этот человек не пользуется никаким авторитетом. Таким, во-первых, во Кадыров не, не, недолюбивает ввиду того, что он своим, своей головой дослужился до генеральского звания. Он действительно закончил академию. Это, может, можно сказать, единственный кадыровец, который реально стал российским генералом. Остальные все генералами стали убивая, продавая и занимаясь прочей нечистью. А вот Алаудинов, ему крайне важно было вырваться из, из Чечни, из-под влияния Кадырова, так сказать чтобы сохранить жизнь. В данном случае Федеральный центр очень сильно помог Алаудинову вырваться из этого. Но дал он, Федеральный центр, на мой взгляд, дал самую позорную должность Алаудинову. Это врать, публично врать и принимать на себя всю ложь, которая происходит сегодня, например, в Курской, в Курской области. Так, ну давайте нашим глядачам просто нагадаємо, це командир. Ну на наші змі називають Кадирівських формування Хмат. Він знімав багато тіктоків. Він кожен день говорить, що суддя під контролем російських військ, а наші журналісти вже сьогодні іноземні журналісти сюди поїхали. Наші військові знімають там прапори. Е, генеральний штаб звітує, що суддя е, під контролем е, українських військ, і там вже встановлюють військову комендатуру. Ну, а это черговые тиктокеры, так. И за, и мы, и мы повернемся. Это просто нашим глядачам надо кто это такой. Ну, самое интересное это то, что ни один наш боец в плен не сдавался. Да, мы в курсе, что в начале, когда вы заходили, вы взяли в плен трех бойцов Ахма Чечня. Мы их видели. Так, придворний пропагандист і не має ніякого відношення до чеченського народу. І в принципі, ви кажете, що він в контрах із самим Кадировим, так? але він е, працює як пропагандист Кремля. Пару років тому назад Алаудінов був на грані ічизнання э, смерті, тому що він дозволив собі в, в п'яному угарі. пнуть э, портрет отца Кадырова. Таким образом, он очень долгое время просидел в подвале у Кадырова. И mm -hmm. по счастливому сочетанию обстоятельств ему удалось выйти из этого подвала и оказаться вот на федеральном уровне. Так, но он все равно активно работает. Там наступает э, Юра 39. Значит, и ПСО, то, что появилось сегодня... А він опублікував відео нашого військового, якого начебто, якого начебто наприкінці зйомки прилетів снаряд. Там є два. Перше, перше це цього апті Алаудінова, а друге оригінал. Просто як, як це працює? Так, так. Дорогі українці, заїхав він в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам: вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Слава Україні! Дорогі українці, заїхав в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам: вибор не очень! Вибор не очень! А тебе лучше. Ха -ха! Слава Україні! П'ятерочку, Ні, скоро тебе буде. Ми це, ми це показуємо, тому що ну зараз російська пропаганда просто не знає, що видумувати і що говорити. І там між військовими російськими воєнкорами почалася страшна гризня. Цим, цим адвокатом Ахмата, який захищає, що вони нікуди не побігли, їх ніде, тобто вони захищали. Але є ж ну пачками, вони ж здаються в полон, чи їх беруть в полон? От і ось тут так: військові кадирівські військовополонені. Це опублікували 36-й файл. Там є е, так, є чуваки. І один із них, якраз, це той, хто став предметом торгу. Оцей в Чорній Ковтинці. Там вже журналісти порахували, скільки коштує його спортивка. Там щось зараз скажу там 2000 євро. Ось він. Да. Е, не знаю, чи ви знаєте цього кадра. Так, значить, костюм Стефано Річі за 2000 доларів, да. Це вони е e і e, так, далі. 37-ий, там же він сьогодні, ну, сьогодні опублікували, так, дав інтерв'ю. Е, e, дав інтерв'ю, так, Золкіну. Коли вас мобілізували? Три місяці назад. Де ви проходили службу, які завдання виконували? На кордоні. А, кордон захищали. Чью? А? Чью? Российскую. Скажите, а как так оказалось, как так получилось, что среди срочников, там ведь большинство было срочников, да? да. И, и три ахматовца, правильно я понимаю? Ну, э, как бы да, но там еще офицеры были русские. А как они с вами себя вели? Нормально. Його і ще двох кадирівців кинули разом із строковиками. Ну, ви знаєте цього ну, Героя. А, я видел вот это видео. Интервью mm -hmm. тоже видел. А так я понятия не имею, кто он и из, из какого круга. Мне бы хотелось немножко э, поговорить, если есть пару минут, mm -hmm, так, о, так, так, так. Явлении, о явлении э, кадыровца. Э, на самом деле грозный образ кадыровцам был создан э, российской пропагандой еще э, в 2000-х. И это не является заслугой Кадыровцев, что они такие бесстрашные, смелые, третьи десятый. Российская российская пропаганда использовала вот этот фактор чеченских бойцов, который распространялся еще с первой русско-чеченской войны. Этот фактор они использовали в первую очередь для того, чтобы напугать россиян злые смелые, бесстрашные чеченцы. Россиянину, который находится в Глубинке, ему никакой разницы нет между Кадыровцами и обычным чеченцем, который защищал свою Родину. Но существенная разница между двумя этими чеченцами присутствует, потому что первый боец э, за независимость, он готов был в любой момент отдать свою жизнь за свою Родину, за свою Землю. Второй... Человек, который перешел на сторону врага, стал манкуртом, национал-предателем, соответственно, его ценности поменялись. Он никоим образом не хочет умереть. Он хочет жить и процветать. То есть он хочет... То, что он продал Российской Федерации свой чеченский дух, за это получить земные блага в виде машин, должностей, высокой зарплаты и высокого статуса в обществе. Российская пропаганда больше 10 лет раскручивала этот бренд обе страшных Кадыровцев позволяла Кадырову и его приближенным э, совершать э, акты э, так публичного, публичных извинений даже депутатов и третьи десятые и это все как бы для России для Путина для Кремля для системы русского мира хорошо работало потому что э, Кадыровский фактор помогал держать в узде вот эту всю быдло массу под названием Россия. Но случилась война. Бравые кадыровцы в 2014 году приехали в Донецкий аэропорт, где их буквально в первые два дня украинская артиллерия разнесла пух и прах. Там 60 или 70 человек просто убитые. Они умотали оттуда и начали заниматься обычным делом, которым они все, все время занимались в Чечне. то есть бандитизмом. Соответственно, начали поступать жалобы тех или иных, тоже таких же перевертышей, как Кадырова, в Донецке, и Луганской области. И их федеральный центр взял оттуда и отозвал. Случилось, пропаганда дальше работала на внутренний сегмент, началась крупномасштабная война в Украине. Тот же фактор начали использовать обратно, против Украины, украинского народа. Да, долгое время украинская нация сидела на российской пропаганде, и тому свидетельству тысячами комментариев и личных сообщений, лично мне, украинцев, которые говорили, что до начала войны мы не знали, что вы здесь за, за свою независимость, мы не знали, что, что такое Россия. Ну, грубо говоря, украинцы начали по-другому смотреть на ту пропаганду, которая тиражировалась э, российским обществом. И тут получается, что кадыровцы стали заложниками. То есть пленный кадыровец сегодня является неким э, золотым руном, которым можно обменять на очень много э, пленных на привилегии 3-10. Но... Получив обратно кадыровца, Российская Федерация не обогащается смелым, мужественным бойцом, который готов защищать родину. Он продал эту родину. И он получал долгое время блага за то, что он продал эту родину. Он продал свою часть и достоинство, соответственно он получал за это деньги. И он не хочет умирать, тем более за русских умирать. Он хочет при лучшем стечении обстоятельств просто убежать, перегруппироваться, передислоцироваться и обратно заниматься тем, чем они занимаются всегда. И тут, я еще раз повторяю, кадыровцы стали заложниками ситуации. Для Украины это хорошо. Пленный кадыровец – это плюс, можно даже 10 человек обменять на одного кадыровца. Но для России это огромный минус. Ну, нам таке, нам, нам, в принципі, по барабану хай забирають їх абсолютно. Хай повертають нам захисників Азову, хай повертають нам військовополонених, яких катують у російських тюрмах. Це однозначно. Але добре, що на початку вторгнення в Курську область Путін категорично сказав, що все ніяких перемовин. А сьогодні риторика абсолютно Кремля помінялася, і ми бачимо, що міф. Дуже сипеться. Ну, ви, напевно, за цим теж стежите у російських пабліках міф про Ахмат силою сипеться взагалі повністю. Скажіть ще Муса, ви є делегатом ічкерійських зборів? Так, а що кажуть ваші однодумці, що кажуть про цю операцію, і які у вас думки? Як це може закінчитися? І чим це, що це нам дає нам, Україні і, в принципі, і вам? Народу, какие права своей независимости. Во-первых, опять-таки можно немножко в историю окунуться. В девяносто пятом году в июне месяце случился поход Шамиля Басаева на Будённовск. Хотя конечная цель была Москва, но тем не менее случился Будённовск. буденовск заставил российскую общественность россиян по-другому по посмотреть на войну в чечне и заставить задуматься то что то что э, война которая российская э, армия развязана в чечне может перекинуться на их территорию соответственно общественность пол, э, я не скажу что полностью пересмотрел но э, на полгода на долгих полгода активная фазы боевых действий на территории Чечни, благодаря походу Шамиля в Буденск, была прекращена, которая в последующем помогла чеченскому сопротивлению снова вернуть всю Чечню обратно в наши руки. И мы надеемся, что украинские военные имеют огромный план для того, чтобы удержать этот огромный плацдарм. Первое, что мы видим, это полная деморализация российского общества, которое понимает, что э, то, что творилось там, где-то в Украине, сегодня творится здесь. Второе, российское общество пытается убежать с тех территорий, где сегодня находятся украинские воины, потому что они знают, я, они прекрасно знают, что творят российские военные на территории Украины, и боятся просто, просто вместе боятся что то же самое будет с ними. Хотя украинские воины, честь им и хвала, показывают по сегодняшний день, что даже, даже если разбить колонну, то они это делают ювелирно. Ни один дом не страдает. Да, даже гнездо аиста, которое на, на столбе, рядом с разбитой техникой, на месте стоит. Молодцы, очень даже прекрасно, красиво все это показывают. Но они, я уверен, что они показывают свою цивилизованность европейскому обществу, цивилизованному миру, не россиянам. Потому что россиянам, по факту, абсолютно все равно, показываете вы цивилизованность или нет. До тех пор, пока россияне находятся в подавленном состоянии, они всегда бывают белые и пушистые. Но как только у них появляется малая возможность давлеть на той или иной ситуации, они показывают свое нутро. Это далее. Что мы, что мы видим? из э, той операции, которая сегодня происходит э, э, в Курской области, два важных фа фактора – это курс и сужда. Э, мы бы хотели, чтобы, повторюсь еще раз, чтобы два этих укрепрайона закрепились за Украиной и э, у воздухе витают переговоры, и чтобы весомый аргумент был у Украины на этих переговорах так. и на условиях Украины, чтобы все это было. Вот вот такое вот такое так. мы ждем. Ну мы, мы будем Но еще, мы, так. И мы еще будем, один фактор. Угу, угу. А, к сожалению, украинское э, командование игнорит один самый важный фактор. Чеченцы не, вне зависимости от того, на какой они стороне, они играют ключевой фактор в России для России. И если военное командование Украины э, сделает акцент на чеченцев, то велика вероятность, что внутри России все очень сильно э, развалится. И у россиян будет полная деморализация. Во-первых, поддержав чеченцев э, в военном плане, Россия одним махом потеряет Северный Кавказ. Чтобы не потерять Северный Кавказ, Российская Федерация готова будет отдать любую область, две или три области, чтобы удержать Северный Кавказ. Для них это архиважно, удержать yes. Северный Кавказ. Соответственно, это помогло бы Украине не только вернуться к границам 1991 года, но и сделать так, чтобы у Российской Федерации в ближайшие 10 лет, как минимум, не было бы никакого военного потенциала. Вы маете, вы маете, на виду, на вы чеченцам в плане военной помощи? Да, именно так. Это второй фронт на территории Чечни. Не на территории Дагестана, не на территории там, других э, Кавказских республик, потому что, э, хотим мы этого или нет, исторически так сложилось, что центром Северного Кавказа, движущим фактором Северного Кавказа является Чеченская республика Ичкерия. зажжете зажжете огні в горах Ічкерії, зажоться весь сімі Кавказ. Е, так, ну дивіться, ми, ми завжди говорили, що ми, українці, зараз б'ються за весь цивілізований світ і за колонізовані республіки, колонізовані нації, які знаходилися на території радянського союзу, а зараз на території Російської Федерації. Це дуже добре розуміють країни Балтії. А Польща дуже добре розуміє, тому що вони будуть наступними. І ми тільки за те, щоб країна агресор, країна терорист таким чином, таким чином розвалилася. А що там ще на завершення Мусаша? Скажіть, як там Кадиров? Він не планує ще за Кобзоном піти? Здоров'я Кадирова таке ж, в такому ж стані. единственное, вот некоторые журналисты задавались вопросом, почему Кадыров не активно, активно не участвует в информационном поле по поводу событий в Курской области. Все предельно просто. Кадырову запретили говорить, рассуждать на тему Курской, того, что происходит в Курской области. Это очередное доказательство того, что Кадыров из себя не представляет никакой важной фигуры внутри России, а тем более во внешней политике России. Этого у России сегодня есть Алаудинов. Угу. Mm угу. -hmm. Mm -hmm. Зрозуміло, дуже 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 цікаво. Муса. Дякую вам за таку е, глибоку інформацію. Нам дуже важливо. Не хотіли би, звичайно, цікавитися кадирівцями. Ну але так вже склалися обставини. Якщо це дає можливість обміняти наших військовополонених, якщо ми повертаємося із країною терористу до перемовин, це буде плюс. А ми за цим будемо стежити і запрошуємо вас завжди до нас, ветери, бо це дуже дуже важливо. Так. Почему у Львове, але глобально-локальная медиа. Хотелось бы в завершение несколько слов сказать. 6 августа началась специальная военная операция украинского государства по освобождению Курской Народной Республики. 6 августа очень знаковая дата для Российской Федерации очень знаковая, потому что 6 августа 1996 года началась войсковая операция под названием «Джихад» на территории Грозного, которая в течение недели блокировала э, все крупные подразделения российской армии. И спустя две недели заставила российскую армию просто умолять во всех радиоэфирах сесть за стол переговоров. Поэтому 6 августа это э, Що-то вроді карми для Росії, і тому вони дуже сильно бояться того, що сьогодні відбувається в Курській області. Так, ну і в серпні місяці так само потонула підводна лодка Курська. Тут така да, містика, так. совпадіння, містика, не знаю, карма. Але я думаю, що після цього Курська все це початок, це початок кінця. Путіна будемо на це сподіватися. Так, дуже багато все сипеться у вся пропаганда, міфи. Насамперед, ну ми це розуміємо, бо ми воюємо, ми це все переживаємо на собі. А для заходу, так? Розвінчали міф, розбили міф про другу армію світу, про те, що всі бояться президента з кнопкою е е від ядерної зброї. Всі боялися Ахмат Сіло, а це не, не сіла, а з яка втікла. Так що так, будемо далі розвінчувати міфи, але ми це все робимо завдяки нашим безстрашним воїнам, нашим титанам. Які зараз там, і які, які, на жаль, так, які, на жаль, теж гинуть вже на території е, Росії. Е, Мусав, дуже дякую вам. І що? Слава Україні і слава незалежній Ічкерії. Героям слава. Спасибо дякую. вам. Дякую. Дякую. Так, Муса Ламаєв, делегат ічкерійських зборів, ветеран війни з Росією, розказав нам про. Е, Точніше підтвердив міфи так про ахмат сілу і завершити це, бо хотілося мемним е, відео про те, як Путін, зважаючи на сьогоднішні події, на те, як пачками беруть наші збройні сили е, полонених, що він дивиться е, в своєму штабі, дивиться в біноклі, що він спостерігає.